Да. Нет. Дойдет. Помидор. Отлично. Да. Что надо. Так, с ножами нужно осторожно. Тетя Люся говорит, что разумные медведи... Где вы так здорово научились резать? Тебе лучше не знать. Это просто чудесно. Пора? Пора. Да. Теперь сахар. Он превратит сок в мармелад. Сколько? О, много. Еще столько же. Да. Лимонный сок. Щепотка корицы. И еще чуть-чуть сахара.